Я сегодня приехала к Катерине на сеанс по нейрографике. Это уже второе мое занятие, на котором у меня получилась такая работа. И хочу сказать вам, что несмотря на то, что у меня 2 было сеанса, но уже после первого я заметила, какие были изменения по моему запросу. Поэтому, Катерина, я тебя благодарю за такую возможность менять себя, менять свое сознание и весь свой окружающий мир. Спасибо тебе большое.